привет! С вами Северный, и сегодня я буду открывать кейсы в такой игре, как Fun of Guns. Сегодня я открою 15 бархатных кейсов и немножечко серебряных, золотых и бронзовых. Покупаем бархатные. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. Ой, индиго начал открывать. Восьмой, девятый, десятый, 11, 12, 13, 14, 15. Надеюсь, я не сбился со счету. Давайте пересчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, все, открываем. Сначала начнем с плохих кейсов, с бронзовых. Но из них тоже может выпасть хороший нож. Первый кейс нам дает не особо хороший скин. Второй кейс. Получается, сегодня мы откроем 15 бархатных и еще 2 индиго. И не хочу считать, но в общем еще кейсы бронзовые, серебряные и золотые. Так. Выпадает очень плохой скин, некрасивый, мне он не нравится. Так, открываем еще один бокс. Из него нам выпадает... USP. Ну, некрасивый скин, да, мне он не нравится. В общем, мы уже открыли все, можно так сказать, ужасные кейсы. И теперь нам должно что-то падать хорошее. Самое интересное начинается. Так, серебряный. Открываем. Ой, бронзовый. Так, почти что выпадает нож Falchion Blood, но выпадает М4А1. Почти что бабочка тайга. Хотелось бы мне ее, но она пролетает. И остается последний серебряный. Ну что ж, открываем. И что же нам выпадает? Нам выпадает Ауг Hell. Красивый скин. Все, начинаются самые хорошие кейсы. Первый золотой. Не знаю, почему пишется бронзовый кейс сверху, но это золотой. Нам выпадает М4А1. Ну, прикольный скин. Открываем второй золотой. Нам выпадает Ауг Шарк. Ну, Ауг Шарк довольно красивый скин. Да, прикольный. Так, и последний золотой кейс. Нам выпадает... Давай. Ну, тоже хороший нож. Это керамбит раз. Красивый довольно нож. Я рад. Открываем. Давайте сначала индиго кейсы. Один откроем. И нам выпадает... Вот если бы охотка Blackbird, тогда бы мне бы очень повезло. Вот это вот. Если бы мне выпала охотка, тогда бы было очень-очень хорошо. Так, бархатный кейс. Поехали. Открываем. АК-12 карамель. Хорошо. Красивый скин. Классный. Мне нравится. Открываем еще один кейс. Давай, скелетон, докатись. Нет. Нам выпадает UMP 45 Магмашот. Ну, тоже неплохо. Открываем еще один бархатный кейс. Надеюсь, на ножик. И что же нам выпадает? АВП. Ну, в принципе, скин довольно красивый, но мне не очень нравится.
Так, давайте откроем бархатный снова. И что же нам выпадает? Нам выпадает Аук Кибер. Красивый скин. Даже очень. Еще один бархатный. И из него, я надеюсь, на скелетон. Ой. Почти выпал скелетон Тукан. Ну, в общем, я бы очень даже хотел Токсик Керамбит, но маловероятно, что он выпадет. Но еще есть шансы. И да. Да. Нам выпадает скелетон Тукан. Красота. Просто красивый скелетон. Открываем еще один бархатный. Уже я рад. Мне выпал этот скелетон Тукан. Красивый скин. Я его хотел. Круто. Откроем Индиго. Почему бы и нет? И что же нам выпадает? Это... Если бы это было АВП Флейм, нам бы очень повезло. Но нам выпадает вот такой вот скинчик. У нас остается 8 бархатных. Фух. Нам должно еще что-то хорошее выпасть. Открываем. И нам выпадает SG553 Lone Tiger. Красивый довольно скин, но он у меня уже есть. Открываем еще бархатный, и нам падает совсем некрасивый скин. И вот такой скин выпадает из бархатного. Ну, это очень плохо. Остается 6 бархатных. Надеемся. И нам выпадает Дигл Хот Той. Хорошо, нормально. Я рад. Красивый Дигл, хоть у меня он и есть, но еще один будет. И остается у нас 5 бархатных. Ну что ж, еще есть шансы на нож. Ну, выпадает МП7 Оптимус. Ну, в принципе, уже можно считать, удалым открытием. Удавшимся. Открытие, потому что нам выпал скелетон Тукан. Так. АК-12 карамель, докатись. Нет. Выпадает АВП. Ну, уже вторая за этот выпуск. Так. Открывается кейс. У нас остается их очень мало. Пожалуйста, давай. Граната Хекс. Гранат Хекс. Ну, нормальная граната, красивая. У меня уже есть, правда, такая, но ладно. И в последнем, нам должно что-то выпасть. Это предпоследний. Давай, пожалуйста. Нет, скелетон Айс докатился. Ну, УЗИшка. Вуден. Красиво тоже. Последний кейс. Надо как-нибудь призвать удачу. Давайте вот так сделаем. Я хочу этот керамбит. И откроем. Все. Удача, приди. Катинг банана пролетает. И выпадает нам Гранат Хекс. Снова. Ну, хороший скин. А на этом, к сожалению, наш ролик подходит к концу. Если вам понравился этот ролик, поставьте лайк. И с вами был я, Северный. Всем удачи и до новых встреч. Пока-пока, ребят.